Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Рефлексия, с вами Александр. Сегодня будет короткое видео, тоже буду снимать, можно сказать, одним кадром, о том оборудовании, которое я использую в этом аквариуме. Значит, пойдем сверху вниз, соответственно, начнем со света. Свет у меня две плюшки Coral Box Aqualed Moonlight. Насколько я помню, они по 54 ватта каждая. Работают примерно на 70% мощности. Но этого вполне хватает для моих кораллов. Естественно, если бы у меня был бы аквапорник, этого света было бы катастрофически мало. Но, тем не менее, такой базовый свет начального уровня. Я покупал его по $200 за плюшку вот такую. Честно говоря, сначала одна плюшка освещала у меня аквариум 60 на 60 кубик. Когда я переехал вот в эти 400 литров, соответственно, докупил вторую. Честно сказать, докупил на всякий случай третью, но сейчас она у меня лежит просто как запасной вариант, если вдруг одна из этих выйдет из строя, потому что для моего аквариума света достаточно. Вот у меня стоит синие, фиолетовые, они выставлены где-то на 75% в пике, то есть это с 2 до 5. А белый максимум, по-моему, в районе 30. Я потом, может быть, вклею из приложения скриншот, чтобы вы увидели мои настройки. Красный отключен полностью, зеленый тоже, спектр, по-моему, выключен, но попозже покажу. Значит, далее у нас идет помпа течения. Это Jibao CP150, рассчитанная на аквариумы длиной 1,5 метра. У меня чистая длина 1,25 м, то есть по внутренним стенкам. Значит, работает она где-то, может быть, на 50% мощности. Сейчас мы тоже увидим, когда вниз к сампу перейдем. Значит, специально брал с небольшим запасом, чтобы поработало подольше. Не знаю, насколько это, конечно, оправдано, но думаю, что если нагрузка поменьше, то работать должно подольше. Честно говоря, у меня она работает уже 2,5 года, никаких проблем нет. Да, небольшое, процентов на 10 снижения мощности я наблюдал со временем, но на этом все. То есть вот она у меня работала где-то процентов на 40, сейчас процентов на 50 в режиме волны. У нее есть также несколько других режимов: постоянный обдув, какое-то интервальное включение, там есть типа рандомное включение, случайное, да? Ну, в общем, вот у меня стоит просто на режиме волны, по-моему, в районе 50%. Это вполне устраивает всю мою живность. Значит, переходим в самп. Значит, что у нас есть в сампе? Это для долива у меня канистра. Значит, автодолив Tunze Nano вполне справляется со своими функциями. Вот там от него датчик. Вот он. Значит, тут же в этом же отсеке у меня находится грелка на 250 ватт. Вот она, если да, вот она. Что касается помп, вот, да, мы видим, что работает она на 50%. Это вот CP 55V, которая, она CP150 называется в продаже. Значит, вот второй контроллер, это от возвратной помпы, она на 10 тысяч литров. Тоже с большим запасом брал специально, работает на 30% мощности, может быть на 40%.
Тоже небольшое снижение мощности есть, но незначительно. То есть запас у меня еще очень большой. Значит, далее у нас идет скиммер. Это Deltec. Объемом на 1200 литров. Ну, соответственно, у меня в районе 500. Ну, то есть, грубо говоря, 2,5 раза запас. Выбивает хорошо, достаточно. Но, опять же, у меня не так часто идет скимат. Это набралось, наверное, недели за 2. Кроме того, наверху у меня стоит ультрафиолетовый стерилизатор. Он на 36 ватт. Значит, включаю я его, ну, он не постоянно работает, то есть я его включаю где-то 2 раза в неделю, часов на 8-10. И что у меня есть здесь еще? Ну, 2 лампы, это подсветка водорослевика, он же, наверное, можно его назвать, как его любят на Западе называть, рефьюджиум. Это у меня каулерпа, также там керамика, бой живых камней. В общем, все, что негоже, идет туда. Или когда отмирают кораллы наверху, то тоже я их отправляю, скелеты, сюда. Собственно говоря, по оборудованию это на самом деле и все. Есть у меня еще озонатор. Давно им не пользовался. Сейчас я его достану, покажу. Одну секунду. Вот такой вот у меня озонатор. Куплен он, ну, это обычный китайский озонатор с Алиэкспресса, но единственное, купил я его здесь в Москве в каком-то магазине, не помню, то ли Рифовод, то ли в каком-то другом, но не суть. Собственно говоря, покупался он для борьбы с криптом во время переезда. То есть, как я уже рассказывал, когда я переезжал в большой объем в этот, у меня хирурга, хепатуса и зебросому желтую обложила криптум. И пришлось что-то делать. В этот момент я купил и озонатор, и ультрафиолетовый стерилизатор. Не знаю, они ли помогли хепатусу выкарабкаться, или просто у него хороший был иммунитет, а зебра, как я уже рассказывал, умерла. Поэтому не знаю, есть ли от этого польза. Но периодически включаю, может быть, там раз в 2 недельки, там на часик я включаю его. Подключается он к скиммеру непосредственно, и, собственно говоря, вот потом через час где-то в комнате так хорошо пахнет озоном. Что еще? Ну, коротко расскажу о том, какую химию я использую. Собственно говоря, это совсем будет коротко, потому что в аквариуме я на самом деле почти ничего не использую, кроме, пожалуй, вот йод. Да, вот такой вот йод я добавляю. Заметил такую интересную тенденцию, что как только я начинаю добавлять йод, актинии начинают активно надуваться. Как только йод долго не добавляется, актинии сдуваются. Не знаю, есть ли в этом какая-то логика или нет, сказать мне сложно. И второй вид химии, который я использую, это порох. Да, для контроля фосфатов и нитратов, но, честно скажу, использую я его очень-очень редко. Ну, практически, даже не знаю, может, раз в пару месяцев. Вот эта банка, она сколько? 500 миллилитров, она почти полная, и ей уже больше года. Собственно говоря, вот и все. Тесты я делаю, но тесты делаю очень редко. Опять же, считаю, что без нужды особой. Зачем лезть и себя как бы расстраивать? Что еще? Ну, фильтр Osmos. Ну, у меня самый простой.
ТО-300, собственно говоря. Вот самый простой, единственное, что докупил к нему смолу. Картридж со смолой, тоже на Алиэкспрессе. Собственно говоря, ТДС у меня выдает на самом деле не нули, где-то 0,05. Но опять же, мое население это полностью устраивает, никаких проблем, никаких вспышек, ни Дина, ничего я у себя в аквариуме не наблюдал. Ну, тут опять вот помпой пытаюсь сдуть актиний с места, но опять же, что с одной стороны это оказалось абсолютно неудачно, что с другой. Вчера подписчик посоветовал накрыть их какой-нибудь непрозрачной трубой, чтобы они по трубе вылезли к свету. Вот, наверное, на этой неделе попробую этот способ. Если получится, буду прям вообще крайне благодарен. Ну, на этом все. С наступившим вас всех Новым годом, с наступающим Рождеством. Подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, все что угодно, пишите комментарии, с удовольствием читаю, отвечаю. До встречи в новых видео. У меня, кстати, пришла одна интересная посылка, которая может пригодиться тем, у кого нано-аквариум. По крайней мере, с точки зрения... Ну, не буду спойлерить, сейчас небольшое видео сниму, наверное, может быть, даже вот в ближайшие прям пару дней. Выложу, у меня на балконе есть маленький креветочник, вот на нем продемонстрирую. Все, всем пока. Как еще раз повторяю, подписывайтесь, пишите комментарии. Все, всех с наступающим Рождеством.